Про койота и барсука. Раз койот с барсуком решили вместе поохотиться, отправились на плоскогорье, а там нет снега. Какая же охота без снега? Даже кроличьих следов не видно. Койот говорит барсуку: давай споем песню. Сначала я, потом ты. Пой, пробурчал барсук. Койот начал: снег, снег, выпади высотой с высокую траву. Тогда все кролики наши. Ну, теперь пой ты. Барсук начал: снег, снег, не падай с высокую траву, ты только припороши землю, потому что у койота ноги длинные, а у меня барсука короткие, мне по глубокому снегу трудно бегать. Так койот с барсуком и не спелись.